Привет, номады! В этой серии мы будем перестраивать нашу базу. Хочу я сделать 2 на 1. Места на ходунах для станков будет меньше, но я планирую поставить 4 керамических, 4 средних сундука в саму базу. То есть держать самые редкие качественные материалы непосредственно в базе, а на светлячках по-прежнему будут у нас станки и остальные ресурсы. Вот, она будет 2 на 1, получится база из 14 ангарных стен. Как вы помните, вот 2 на 2 это 12 ангарных стен, и 12 это как раз таки лимит для ангарных стен, при котором база потребляет наименьшее количество ресурсов. С 13 стенки она начинает потреблять дополнительно слэбы, ну, и так далее. Обратил внимание на то, что разное количество сундуков потребляет разные материалы. То же самое касается станков, стен. Стоит отметить, что данные цифры могут разниться в зависимости от базы. К примеру, в предыдущей базе, база на 36 тысяч часов, улучшенный ветряк не потреблял ровным счетом ничего. В новой же базе он потребляет Redwood. То же самое касается и печки. В маленькой базе 2 на 2, один блок высотой, потребляла 15 глины. В новой базе 2 на 1, 2 блока высотой ангарных стен, она потребляет уже 19 глины. Кроме того, существует какой-то ведомый только разработчикам коэффициент, множитель. Чем больше станков различных мы ставим, чем больше наша база, тем больше потребляется ресурсов. Там незначительно отличается, но все-таки отличия есть. Так что эти данные, они были взяты на примере этой базы и могут служить ориентиром для строительства. Можете сами решить, что вам стоит держать на основной базе, что не стоит держать. Может быть, что-то есть смысл переместить на светлячки или лодочные ходуны, или тот же буйвол. В общем, решать вам. Оставляйте комментарии, что интересует, может быть, что-то хотите дополнить. Это будет полезно как матерым кочевникам, так и новым. Ну, а дальше пойдет размеренное строительство базы. Всем приятного просмотра. Подготовил базу, поставил танки, сундуки, бурдюки для воды. Все с одной стороны. Вот теперь берем ресурсы. Тут посмотрел по закромам. И будем строить на все бабки, что называется. У меня есть синие схемы для стен. Нам должно хватить. Планирую оставить вот эту сторону. Сейчас глянем еще раз. Да, вот левая сторона выглядит более ровным. Основание выглядит более ровным. Так что думаю ее оставить. Ну, нарастим. Буду строить постепенно. У нас получается, что сейчас все станки, сундуки, печка синяя, улучшенный ткацкий станок синий. Они на этом основании находятся, когда мы будем ломать боковую стенку, переживая, чтобы у нас не упало ничего. Поэтому поставим одну обычную стену. Еще дополнительное основание для подстраховки. Поставим дополнительное основание для подстраховки. Ткань куда-нибудь сюда. Так, ну и начинаем. Получится у нас 3 выхода внизу с двух сторон
И один наверху будет. Так что ломаем эту сторону. Ставим выход. Он мешает. Здесь еще такой интересный момент, что у ангарных стен есть тоже внешняя и внутренняя сторона. Вот это внешняя сторона, здесь правильно все располагается. А вот эта сторона внутренняя на самом деле. Сейчас нам надо поставить правильно эти стенки. И вот эта стена неправильно стоит. Мне кажется, что из-за нее он не дает мне поставить остальные. Правильным образом. Поставим? Вот, неправильно поставилось. По какой-то причине. Как бы у нас ресурсов хватило на эти удаления и создания по новой. Так, ну поломаем тогда крышу. Вот эту сторону я сломал. Она нам в любом случае не пригодится. Главное эту не ломать, а то останемся без станков. Вот. Теперь правильно поставилось. И ставим обычную наверху. Тут. И тут. Все, теперь у нас синяя стена тут. Продолжаем. Вот здесь мы видим, что эти бревна, они находятся с внешней стороны, с внутренней гладко. Синих 56 тысяч хп, у белых 40. Ну и плюс красивенько, типа качественные. Естественно, не обязательно делать. Можно и просто белую. Ну, очень хотелось синих стенок. Так, теперь нам надо поставить... Так, тут эти синие. Вот нижняя ангарка белая у нас. Мы ее потом поменяем. Сейчас пока не будем ломать. Теперь нам надо поставить пол. С этой стороны вот так. Так, и ходуны двигаем. Вот он неправильно ставится теперь. Вот, а этот правильно.
Отлично. Так, теперь следующий этап. Вот таким образом поставим их. Похоже, у нас с деревом проблемы. Сейчас будем у ребят одалживать. Ага, здесь наоборот. Здесь все-таки вот так ставим. А куда она поставилась-то? Идем еще дерево возьмем. У Надежды. Прости, Надежда. А, кости еще. Где у нас кости? Ну, ставься.
Нам надо поставить лестницу себе импровизированную временно, для того, чтобы сундуки перемещать. Разгружу пока белые. Так, уже не помню какие, но перетаскиваем сюда. Глянем, как смотрится. Так, перемещаем вначале сундуки. Прям все подряд. Там уже подвинем. Поставим красивенько. Как удобно наверх прыгать. Вот так, чтобы бревна были снаружи. Итак, теперь вуаля. Вот наша база и практически готова. Осталось заменить стенки, где сундук базы. Так, нам понадобится еще канаты. Канаты. Вот, и ставим наш крутой, новый крутой сундук Maintenance Vault. Самый большой сундук на данный момент в игре. Так, как бы, куда бы нам... Так, чтобы это было по красоте. Можем так поставить, а сбоку увлажнитель или что-нибудь еще. Увлажнитель у нас будет там. Так, все, что можно было белое, мы загрузили. И получается у нас ячеек тут. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11.
85 ячеек в синем сундуке. В фиолетовом 95. Получается, что в золотом, наверное, 105. Не знаю. Ну, это прям крутой сундук. У нас было стаки по 300, здесь по 500. И здесь 8, сколько там? 85 ячеек. То есть дофига можно засунуть. На данный момент у нас потребляет 7 видов ресурсов. Это очень много. Частично это из-за... Вот Amo Scroll Rack он много потребляет. Плюс сундуков я сюда поставил. Но из новых ресурсов это камень. Стал потреблять из этого Scroll Rack и ткань. А также слэбы, потому что у нас теперь база состоит не из 12 стен, а из 14, 15 даже. Потому что еще пол. Ну и еще слэбы, по-моему, идут на вот эти сундуки. Второй сундук я поставил. Хотя странно, он по-разному потребляет. Ну, сейчас посмотрим. Здесь, в общем, есть поле для творчества, что называется. Поставить его чуть дальше. От нашего мостика, чтобы удобно было с любого угла цепляться за него. С этого, хоть с этого. И мы на месте. Там, где надо. У нас еще есть такого рода тотемы. Купил за флопсы. Это маленький. Третий тотем маленький, как оказывается. А второй прям здоровый. Кину я качественные материалы, чтобы не тратить их. Так, шафты. Камень. Загружаем. Так, нам надо 150, по-моему, там дерево. И волокно, кажется. Поставим такое. Прикольно. Ничего не скажешь. Да и большой интересный, и маленький интересный. Из маленького можно как заборчик делать.
Или так поставить. Так. Прикол. Так, пару штук надо расставить. Интересно будет выглядеть. Вот такая вот получилась у нас база с синим большим сундуком Maintenance Vault. Также поставили золотой увлажнитель, обычный очиститель воды. Кроме того, у нас золотой ткацкий станок, золотой столярный станок, улучшенный синий ткацкий станок, синяя печка, синий куринг стейшн. Вот такие вот дела. Мне очень понравилось, как получилось. Удобненько. Нужно будет порядок сделать, вот эти все сундуки расставить по ходунам. Очиститель я бы тоже вниз поставил. Так будет удобней. Вот. Смотрим, база потребляет на данный момент такие материалы, ресурсы. Вот у нас было 14 глины, сейчас 19. Добавил тотемы еще, за флопсы покупал. Ну и стул я покупал. Его тоже за флопсы можно купить, которые получаются по квесту, либо за флотсы, обычную игровую валюту, которую можно купить схемы на фурнитуру у торговца в пустыне. То, что покупается за флопцы, они бесконечные. Вот тут написано, что Infinity, то есть навсегда дается. И у нас стало доступно в опции 2 вида тотема. Вот их можно крафтить даже золотыми при большом желании. Не знаю зачем, правда. Вот. Тут такой импровизированный алтарь получился. Увлажнитель, как уже говорил, один золотой, один синий. Загрузил их по фулу. Их должно хватить надолго, и теперь у нас так симметрично. Крутяк, ну и плюс красиво выглядит так. Ну а на этом все. Оставляйте комментарии, не забудьте подписаться на канал. Спасибо за просмотр. Всем пока.